Її талант був багатогранним, однаково успішно вона могла грати і комедійні, і драматичні ролі. Проте мало хто з режисерів це помічав. Вона чаплін наш Вона характерна, не смішна, вона ярка, мощна. Вона характерна, остро характерна героїня. А хотіла страшно грати героїню, настоячу ліричську героїню, Ну як всі клони хочуть грати габліти. На її рахунку понад 70 ролей у кіно. Однак у глядацькій свідомості вона асоціюється лише з однією героїною Пріською із комедії за двома зайцями. Говорять, а актриса одної ролі. Ну, такої ролі. Вона сирала много, она ярко, ярка, насирала хорошо, але не все, що вона могла сигнати. Потенціал її і ну, процентів на 5, навіть не на десять. Як не розкрилася вона повноцінно перед глядачами, так не розкрилася й цілком перед близькими. Она была вообще человеком оптимистичным, веселым. Но я не могу сказать, что я очень хорошо знаю свою маму. И сказать, что она вот прямо открыла душу до конца, нет, не могу сказать. Хотя точно мы с ней дружили всю жизнь. Имя цией акторки Маргарита Крыницына. А так что? Россия, нищая Россия, не избы серые твои, твои мне песни ветровые. Сам, что ли, сочинил? Сам, сам. А вот и врешь. Блок сочинил. Тоже, как и я, Александр. И невозможное возможно. Дорога долгая и легка. Когда блеснет Дали дорожный Мгновенный взор из-под платка. Маргарита Криницына Народилась 7 жовтня 1932 року в Уральском селещине Ляля Свердловской области, у семьи работницы и військового. Дитинство будущей актерки, та ее младших сестры и брата не было счастливым. Ее отец, мой дедушка, развелся с бабушкой, полюбил другую женщину, потому что дедушка был военный, и он в то время в общем, мог содержать семью, он забрал всех детей, и дедушка жил с этой, как мама говорила, Мегерой. Вот эта Мегера, может быть, к маме относилась и к ее сестре не очень хорошо. Мама говорила, что она довела брата до самоубийства, но мы этого не знаем, мы этого не видели. Мы видели только это отношение к нам. Она нас она любила. После войны Василь Криницын с новой дружиной и детьми оселился в Молдове. Рідна матір Маргарити залишилася у Свердловской области. Дівчина страждала через розлуку із мамою. Її єдиною втіхою були самодіяльність і кіно. Я навіть я смотрела на Орлову, на Борецьку, на Целіковську, на зв'язку пари і мечтала. Після школи Криниціна поїхала до Москви. віддала документи до інституту кінематографії і кількох театральних училищ. Я пам'ятаю, вона розказувала, коли поступала в Авдії, а там же конкурси огромніші були на кіноактьорський факультет. поступала к Бибику и Пыжовой. Такие были Сера муж и жена. Прошла она все туры творческие. Потом последний тур. Бибиков говорит, ну хорошо, Маргарита, я вижу, вы не без человек. А чем вы можете еще меня удивить? Она идет к нему. Медленно, медленно, медленно идет. И за нос его хух, ухватило. И все. -ха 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 -ха. І її прийняли. Зарахували Маргариту не лише до Вдіку, а й до Вахтангівського училища. Проте Криницина обрала кіно. На останніх курсах інституту Маргарита познайомилася зі студентом сценарного факультету Євгеном Монопрієнком. Старший за неї на сім років він був на фронті, мав важке поранення. До ВДІКу Євгену стиг побути електриком, закінчити Артемівський учительський інститут. Відтак попрацювати учителем фізкультури та інспектором у відділі народної освіти. На тарапуньку штепслі достав. А Подумаю. На четвертому курсі Криниціна вийшла заміж за оноприємка. А ще ж. Сиділа, сиділа, так за те ж висиділа. Він гарний. Образований, модний душка, чиста, геротик. він закінчив інститут раніше за Маргариту і поїхав до Кишинева, отримавши призначення на Молдова фільм. Криниця тим часом залишалася у Москві. 55-го вона закінчила в дік і увійшла до штату московського театру кіноактора. Блістала, кстати, в дипломном спектакле. спектаклі. Це много людей мені рассказывало, учившихся в ту пору вовдики о том, що на вот этот випускний спектакль ходила вся Москва. І її приглашали в театри Московські. У нього могла бути блистательная столічна кар'єра. Кілька років Криниці та Онопрієнко були подружжям на колесах. Вона їздила до нього у Кишинів. Він до неї у Москву. На весні 56 го у молдовській столиці Маргарита народила доньку Алу. Трохи згодом Євген Анопрієнко повернувся до рідної України. Почав працювати на київській кіностудії Довженка. Женя був дійсно патріотом України Завжди. Дійсно. Криниця не відмовлялася їхати з Москви. Проте одного разу чоловік влаштував її екскурсію Києвом, і вона передумала: Київ мене від потряс. своей красотой. Весь утопает в зелени, в Днепро. Архитектура старая сохранилась здесь, блестящая. Я с ним на вот сяду. Так они остались в Киеве. Мы жили на студии Довженко. Там был дом. Он и сейчас там стоит, возле студии Довженко. потом на самой студии Довженко. С соседом был Бараджанов. Мы все жили в одной коммунальной квартире. До переїзду в Київ Криниціна вже знялася у кількох стрічках. Скажіть, вам нравиться ця мазня? Чого ви смієте? Всі начальники її знімають. А чого ж вона здесь? А плавічиков кожен раз вешає, коли начальників знімають. Боже, вона вам не понадобиться. На кіностудії Довженка до штату якої Маргарита вступила 59-го року, деякий час для молодої акторки не знаходилася роботи. Аж ось одного дня вона майже випадково потрапила на очі режисерові Віктору Іванову. Той підбирав акторів для своєї нової картини за мотивами комедії Михайла Старицького, котрий у свою чергу написав п'єсу на основі міщанської комедії на кожум'яках Івана Нечуй Левицького. Іванов попросив Маргариту подати репліку акторам, що пробувалися на ролі батьків головної героїні. Мамо знімайте цю міщанську хутку, одягайте цього чепчика. А ви тато цього галстука Так, куди ж вона Куди? Така зараз мода. Та... І Мати і моя і бабка таку носили. Ой! Що ви зі мною робите? Говорити, як люди не вмієте, ходити не вмієте. У хаті кругом простота. Хоча це були чужі проби, Криниціна виклалася на всі сто. Допомогло те, що вона зовсім не хвилювалася, адже гадала, що тут їй нічого не світить. Вона знала, що Іванов шукає акторку на головну роль по всьому союзу. Їй навіть на думку не спало, що режисер може обрати саме її, недосвідчену, до того ж зі зламаним зубом. Розкусувала какой-то орех і вибила зуб. І думає, ну все. А в результаті виявилося, що якраз вот вибитий зуб вирішив судьбу по проб. І Іванов її утвердив. А ви сидіть у тебе в кімнаті, поки я вас не покличу. А то ляпнете таке И девица, чтобы ваша тетка хавка не притюрилась. Хорошо, что ее взяли на эту роль за «Двумя зайцами». Вряд ли бы какая-то другая актриса бы так сыграла. Мерси за комплимент. Но там же очень сложные съемки были. Это так весело все на экране. Иванов был человек очень талантливый, очень добрый, кстати, человек. Удивительно добрый человек. Но взрывной. У него бешеный характер был. Поэтому ей там приходилось сложно во время съемок. Після виходу комедії за двома зайцями Маргарита Криницина очікувала, що тепер на неї посиплються запрошення на головні ролі. Проте декілька років взагалі ніхто нічого не пропонував. «62-го» покликав тільки на невеличкий епізод у свою першу і єдину режисерську роботу Олег Борисов. Е, стой, слушай, парень, падвізі на базар, молочко пропадає. Садись. Ой, я боюсь. Не бойся, тільки осторожні. Давай. Борисо спонукав Криницину, котра сиділа без роботи, до того, аби вона спробувала влаштуватися у театр російської драми імені Лесі Українки, в якому служив і сам. Проте у театрі акторці відповіли, що вони, випускників інституту кінематографії, не беруть. Наприкінці 60-х нарешті, почали надходити пропозиції від кінорежисерів. Щоправда, кликали Маргариту Криницину лише на ролі другого плану та епізоди. цыпленок жареный, цыпленок пареный, цыпленок тоже хочет жить. Познакомились мы тысячу лет назад. Я, когда была студенткой, был такой в незапамятные времена фильм «Варьки на земле». И нас взяли изображать этих выпускниц школы, а Ритуля уже была тогда звездой. Там снималась Владимирова, Булгакова, актриса, с которой она училась. Поэтому у них там была такая своя компания. Меня восхитило, вот когда она приехала, как она себе в течение ну, буквально 20 минут сама подобрала костюм, какие-то бусы, какую-то хустку завязала. И из городской немедленно превратилась в труженицу полей. Момент вхождения в роль, не трогайте меня три часа до съемки. Вот этого я в ней никогда не замечала. Вот она с тобой разговаривает, ой, мой выход на стану. И выходит другой человек. Переходь до нас, мы тебе, девочка, жалеть будем. Ты что, лузанку наших людей сматываешь? Ах. Бери чубук и наверх. Варька, ты куда? Чубук поднести. Ты что, дурная? тоже не наша. А, каждый себе! Что же это за соревнование? Так у нас валюта не купа, останется? В 1972 году мы с Колей Олейником были приглашены в картину Старая крепость. Она там небольшую роль играла. Я ведь он действительно классную артистку. Артистку. То есть с хорошей школой, яркую, броскую. За ней интересно было наблюдать все время. Ой, послал нам. Посмотрите, Печку. Живого места не оставили. Той час, як Маргарита Криницина залишалася на других ролях у кіно, кар'єра її чоловіка набирала обертів. Особливо після виходу стрічки у бійдуть лише старі, де Євгена Непрієнко був соавтором сценарію. Він став значною фігурою у кіносвіті України. Криниціна сподівалася на допомогу чоловіка. Женю було безполезно просити, тут, ще яка історія. Женя писав тільки... Лише... то, что он чувствовал, то, что он хотел. Женя был не из тех мужей, которые будут своим женам что-то где-то добывать, выгрызать. Он написал на нее хороший сценарий. На Одесской киностудии был да, да отдан сценарий. Но дело в том, что совет утвердил другой актрис. Это была страшная для нее трагедия. Для того, что она даже пыталась вскрыть себе вены. Главную роль, вот он и предвещает победу, написал на нее. Какой же это праздник, если людям выпить нельзя, а? А у нас свой праздник. Без водки, без дурмана. Светло и чисто. Погулять? За милую душу. Эй, карманисты, а ну давай! Картина віщує перемогу про події 21-го року на Донбасі, попри позитивні відгуки радянських кінокритиків, залишила глядачів байдужими і нічого не змінила в акторській долі Маргарити. Відтак режисери пропонували їй лише невеличкі ролі. Знімався в Одесі з нею в картині Женські радості і печаль. Вона грала воєнного хірурга. Причому я дивився, як вона працює на зйомочках площадки. І думаю, боже, що вона грає? Вона ж, це ж. Же... Это же нельзя будет взять в картину Очень смело так Так Сегодня же под трибунал В самоволку бегать Весь госпиталь дыбом Ищут, а он в теплой постельке Вылеживается Встать, отставить Лежи Где нога? На месте Болит? Болит Выпороть тебе мало Если б я знала, что ты такой Ходок отрезала бы тебе эту чертову ногу по самое это. Вот у нее внутреннее понимание того образа, который она делает, она его сразу ощущала для себя и смело трактовала. Она там э, спорила с режиссером, он был несколько недоволен, а она все-таки стояла на своем. А когда я посмотрел материал, это было потрясающе. Смеешься! Три дня держала дезертира своей постели, а теперь смеешься. Всех пересажаю. Всех! Где командир в части? И его посажу. Всех под трибунал. Всех я вам покажу, как смеяться. Суть, деревья против баба. Она везде потрясающе играла. такой фейервер Потому что органика потрясающий. Аниса Ивановна, теща, дорогая, здравствуй. Ты опять торговать едешь? Да, что ты прилюдов-то, хоть бы постеснялся. Я ведь не копченой колбасой торгую, а цветами. Людям радость. Да какая радость? Меня за вашу радость работы уволят. Хоть бы дочку-то свою пожалела. Мать ты ей или враг. Слушай, Петька, у тебя своя дорога, у меня своя. Разошлись, все. Она врожденной революции сыграла эту спекулянтку. И мы с ней ехали как-то в маршрутке. И тетка какая-то сидит и смотрит. Я говорю: поклонница Таланта. говорит: мне кажется, что она нехорошо на меня смотрит. Я уже не знаю, женщина, из какой жизни была, но мы когда выходим, она выходит вслед за нами. И говорит: Я вас видела в этом фильме, где вы спекулируете. «Вы по-прежнему этим заняты?» Или так говорит, «Нет, перешла на большие формы, торгую сапогами». Но она все время юморила. Специфический юмор у нее был. Она любила, чтобы слушали ее юмор, а другой юмор она не любила слушать. И она не может, чтобы над кем-то не посмеяться, чтобы кого-то не подколоть. Но ну? Предложение можно? Я не из редколлегии. Вот так. Сам рисуй, все равно в холодке валяешься. Ее даже розбирали, распекало, когда что-то было не так. Керівниця студії студии, Министерство культуры, она не молчала. Она такая, что могла сказать все, что она думает. Мы одно время с ней дружили, мы одно время обижались друг на друга. Ругались очень часто. Она могла быть очень несправедливой, резкой с людьми. Могла обидеть, но потом так переживала, когда была не права, но не всегда извинялась, это тоже правда. И сама говорила, ты понимаешь, заставляю себя. Ну, хочу позвонить и сказать, ну, вот, ну сволочи, я не права, не могу. Характер, конечно, был у нее, ой-ой-ой-ой-ой. Мама была очень сложный человек. Она была человеком таким властным. Она была диктатор в самом прямом смысле этого слова. Характер у нее был очень сложный, очень нервный характер и очень такой неуравновешенный достаточно, потому что когда ее Юрий Герасимович Ильенко не утвердил на роль Вивди в «Белая птица с черной отметиной», она же себя вены резала. Это счастье, что Алена раньше пришла со школы. Для нее вот это потрясение, что она не сыграет эту роль, потрясение было столь велико, что смысла жить для нее не было. Потом она сама говорила, это же надо, какая дура. Нет, конечно, более обиженного человека, как человека, которого недооценили. А ее недооценили. Ведь все, она и и все характер. Вот это вот может быть невостребованность в кинематографии, в театральной жизни. В человеке рождает массу комплексов. Эти комплексы, они передаются на семью. Она очень любила Женю. Для меня есть некоторые откровение, когда я, допустим, читаю ее письма, но я даже в это не могу поверить. Вот она пишет очень откровенно, что она любила моего папу. А мне казалось, она его никогда не любила. Это просто была семья. Это просто была какая-то ячейка общества. Она его всегда пилила. Или там говорила, он такой секой. Как? Мама любила папу, она о нем страдала. Мне казалось, она никогда о нем не страдала. А оказалось, что она о нем очень страдала. Но наступил какой-то этап, когда она перестала страдать. Естественно, никакой там гладкой жизни не было, потому что его Анаприенко был характер, «будь здоров. Любитель был он и выпить, и погулять, и покутить. Он такой был, кутила. В останній роки життя, когда в жены было Евгена Анаприенко, Маргарита Васильевна бедверто рассказывала журналистам, что в ней были романы и что принаймний один раз она готова была разлучиться Называть не буду, не моя тайна, но у нее были очень известные люди, занимающие очень высокое положение в той стране. Конечно, она живой человек, конечно, и она увлекалась. И очень непростой момент сохранить при этом семью, да, актриса, сценарист которые имеют друг к друг другу массу претензий. Тем не менее, прожили всю жизнь. Там итальянская семья была. Сегодня любим, завтра вьем тарелки, послезавтра снова банкет, но очень хлебосольный, открытый, широкий дом, где всегда принимали с удовольствием, где море спиртного, тонны закуски. Вот с детства я помню, всегда куча компаний. Мама потрясающе готовила да? вареники с вишней, с мясом. И вообще они были достаточно открытые, э, дружелюбные. Очень открытые. При том, что Риту не назовешь душа на распашку. Она в свой внутренний мир особенно никого никогда не пускала. Я выросла в семье папы, который всю жизнь писал сценарии и сидел за письменным столом, чтобы его ничего не раздражало, и чтобы в доме была тишина, и мама, которая там чего-то, какие-то роли, требовала с папой. А я была как бы, ну, иди отсюда. Ну, я и пошла. Это правда. Ни у Жени не было особенно времени, ни у Риты не было особенно времени заниматься Аленой. Она вот лет в 16 уже была очень самостоятельным человеком. Со своим видением мира и с очень крепким характером. И Рита очень любила Алену, и Алена очень любила Риту. При большой любви друг к другу у них были отношения сложные. Может быть, поэтому она в этой жизни и стала успешной, кстати. Я ей говорю, мама, я буду артисткой, она только через мой труп. Повлиял, да, конечно. Я сейчас очень жалею, почему я даю вам интервью, потому что гены-то мамины сидят, надо ля ля та -паля", надо выступить. Донька Криницыной Тао-Нуприенко закинчила кинознавчий факультет Киевского театрального института. работала помощником ассистента на студии Довженко. Згодом она вышла замуж за российского режиссера Александра Сурина и переехала до Москвы. Зрештою, Алла стала драматургом, как батько. Маргарита Васильевна знялася у кількох стрижках, створених за и дочки. Что это такое? Сами видите, ружье. Какое ружье? А кто его знает, какое? Если бы оно было мое, то я, может быть, и знала, из чего оно сделано. Оно панское. Казалось бы, мало снималось, да? А ее с ней очень сложно было пройти незамеченной в общественном месте. И узнавали, подходили. Она со всеми вступала в общение. Искренне интересовалась, у вас дети есть? мальчик. Я несколько раз с ней специально ходила на рынок. Она называла это поход в Большой театр. Обожала раздавать автографы. Она могла выступить где угодно. На корпоративах, на базаре, возле рынка, ну где угодно. Бандиты подходили и говорили, боже мой, Пронечка, целовали ей руки. Но она никогда этим не пользовалась. Она не знала, как. Она могла просто пойти и поговорить. И от того, что она говорит, собиралась толпа. И она мне всегда говорила, это жизнь. Она могла пойти без копейки денег, прийти с полной кошелкой при мне как-то ей дядька баранью ногу подарил. Народ любил ее, это слава богу. После просмотра за двумя зайцами, ну, это ж ей проходы это не давали, а у нее и звания это не было. Она уже была в возрасте, или еле, еле дали звание заслуженной артистки. Но в конце жизни уже, конечно, она получила звание народной артистки. Как-то вот так прям, чтобы заостряться, а, боже мой, мне не дают звания. Нет, этого не было. Она сосредоточена была на том, что у нее нет ролей. Вот это ее просто убивало. Но когда дали звание, она устроила банкет такой, мы, по-моему, дня три, в прямом смысле слова, жили в доме у Риты и радовались. Когда Маргарита Васильевна поняла, что ждать чего великого і и интересного в кино не варто, Вона пішла додому до театрального режисера Віктора Шулакова і попросила поставити на неї у театрі кіноактора П'єсу Радзинського приємна жінка з квіткою та вікнами на північ. Це був замічательний спектакль. Я отримав колосальне удовольствие від її гри. Вона була необычна. Ця выстава шла с успехом майже 7-роки. Пришел новый главный режиссер театра-студии, стал, как всегда, устанавливает новые порядки. Характер Риты не терпел неуважительного отношения, скажем так. Она для себя приняла решение уйти. Но думаю, что к этому прилагалась уже усталость и то, что организм уже сдавал. Заболела она. У нее какая-то опухоль была в голове, и это отражалось на, на, ноге. Долго не могли установить диагноз, пока не поехала в Москву, сделали рентген и сказали, что у вас опухоль надо удалить. Удалили, все нормально, но потом лет через восемь опять все это начало прогрессировать. У жовтні 97-го року Маргарита Васильевна чергове опинилася у лікарні разу, разум с человеком. Звонит Женя, мне и говорит Катя, я тебе очень прошу, позвони Рите, она лежит в другой палате. Да я просто так лег, чтобы ее поддержать для так для профилактики. И из этой больницы Женя уже не вышел. Она была потрясающим человеком в том смысле, что вот она никогда не жаловалась на то, что действительно трагически было. Она так мужественно переносила удары судьбы. Одна з небагатьох приємних подій в останні роки життя Маргарити Кринициної відбулася 23 серпня 99-го року. На Андріївському узвозі відкрили пам'ятник головним персонажам фільму за двома зайцями. Я був на відкритті цієї скульптури, і Ріта була прийшла. У неї було плохо вже з ногами. З і відкрили, коли вона відкривалася. Це, це була Києва Вона мені дзвонила і говорила, заклинаю. приходи посмотрети на минуту моєї слави. Она прекрасно понимала, что ее болезнь неизлечима. Никогда на эту тему не говорила. И она, конечно, очень переживала, что она уже сама не может даже до ванны дойти. Вот уже были в коридоре прибит поручень. Но как она спину держала, когда она за этот поручень держась шла, говорила, я себе спуску не даю. 7 жовтня 2005 року Криницыней выполнилось 73 роки. Хотя Маргарита Васильевна в не вставала слишком. донька, что приехала из Москвы, накрыла стил. Бо мама обожнивала отзначать все свята. И мы сидели с Аленой вдвоем. И тут Алена говорит, ты знаешь, хочу ее снять на память. И когда Алена шла, говорит, мамуля, повернись. И Ритка повернулась, поправила себе прядь и помахала этому миру. Актриса. Весь смысл ее жизни, это было вот это ее актерство. В самом лучшем смысле этого слова. Три дня потом, 10 жовтня, Маргариты Криницыной не стало.